Сегодня прекрасное собрание мы имеем, друзья. И то, что Денис говорил, да, от своего сердца, и перед этим говорили братья, на предыдущих служениях, нам есть что взять, есть шанс на перемены, да, друзья? Добрые перемены. Всегда Господь нас возвращает к тем истокам, о которых мы с вами читали в начале, когда Он сотворил человека по образу и подобию своему, друзья. И я так думаю, все лучшее. С чего она начинается? Конечно, это вопрос такой, имеющий много значений, да, много ответов. Но где берется начало для человека чего-то лучшего? Интересно, Иисус, когда он проходил по земле, да, казалось бы, ну как можно было сказать нет, но он говорит: хочешь ли быть здоров? Спрашивал. Но кто не хочет быть здоров, казалось бы, да? Почему-то он спрашивал желание человека. А я потом, когда дальше стал жить, так проверять и думаю, а может быть кто-то не хотел, потому что от его ограниченного здоровья зависел его бюджет. Ему туда ложили денежку, он сидел возле храма. Да? Иисус спрашивает, ты или ногами хочешь пойти, или так дальше проводить жизнь? Он говорит, хочешь ли быть здоров? Я говорю, Господи, да, хочу. Будь. Слава Богу. Так, друзья, интересно, что начало доброго начинается с нашего желания. Я вот вспоминаю Петю, да, недавно он подходил ко мне, он пытался там попасть на аккорд на гитаре как-то, ну, тяжело давалось, говорю честно, это все гитаристы прошли. Но у него рвение, у него желание, он хотел, он хотел славить Господа, это буквально было совсем недавно, он еще там не, не попадал мне. Он сегодня поет и играет для Бога. Слава, Слава Богу. Богу, мы так пообщались, я говорю, Петя, некому, некому, я на работе или где-то, ты один останешься. И оно так и произошло, и он сегодня трудится. Слава Богу, друзья! Начало всякого благословения доброго начинается с нашего доброго желания, друзья. Когда мы желаем становиться лучше, может быть, мы не имеем возможности и каких-то даже видимых для нас перспектив, но каким-то образом слагает все Господь, друзья, и дает нам то, о чем мы иногда даже не помышляли с вами. Аминь. Многие из нас это прошли. И Библия говорит такой стих. Это Псалом 144, 19 стих. Желание боящихся его он исполняет, вопль их слышит и спасает их. Это обещание Господа, друзья. Желание боящихся его он исполняет. Я так думаю, как может получить от Бога человек, который не имеет желания что-то получить. Понимаете, да, друзья? Но если есть желание, отсюда начинается процесс лучшей нашей жизни. И мы можем принести Господу тот плод, который, может быть, не могли принести когда-то. Слава Ему за это. Я вспоминаю, когда мы начинали дело евангелизации, это труд, и мы понимаем, у нас нет возможности. За все Библия говорит, отвечает серебро. Угостить даже человека чаем в наше время, да, это непростой вопрос. И мы думали перед Богом, мы все простые люди. Там До войны у меня было какое-то дело, занимался цветами, плюс работа. А сейчас, ну, мы выбрали перспективу, самое главное. У некоторых братьев еще и все, кто мог там по копеечке слагали, вы церковь дорогая, нам старались дать. Да, но мы понимаем, то, что мы имеем, это невозможно. Это невозможно. Но есть желание угодить Господу. Есть желание делать добро. Слава Богу. И когда Бог располагает людей, которые нам никогда не были знакомы. Я приехал в Германию, и мне говорит один братик Джордж, Говорит, поехали, там нужно генератор забрать. Человек отдает большой. Я говорю, кому, нам? Он говорит, да. Я говорю, он меня не знает. Он говорит, ничего он не дает Я говорю, это точно бесплатно? Он говорит, да, это бесплатно. Я выхожу, и выходит мужчина такой, ну, солидный немец, седовласый. И вышли маленькие дети. Он говорит, посмотри на коробку, это ваш язык. Они даже с немецкого языка перевели на украинский и на коробке написали на украинский найкраще побожания». Дети сложили одежду для нас, генератор, свечечки, керосиновые лампадки такие, чтобы нашим людям было светло, друзья. И думаешь, Господи, это ты, я таких возможностей не имел. Нас зовут в другое место. Опять говорит этот братик из Германии, говорит, вам передает врач для вашей больницы, чтобы вы могли помогать людям дорогой МЗИ аппарат. Я говорю, это что, точно бесплатно? Это бесплатно. Слава Богу. Мы уже встретились с правительством, уже сейчас идет решение, на какую больницу он пойдет. Это Божье благословение. Слава Богу. Мы не располагали такими финансами, мы ничего не имели. Я знаю одно, что ждет от нас Бог, это чтобы к нашим рукам ничего не прилипло. Это одно, что мы ему обязаны. Остальное мы просто передаем. Просто инструмент. Слава Богу. И, дорогая наша церковь, когда мы желаем и помышляем, как угодить Господу, так же самое и с дарами. Помните, рассказывал у нас брат Толя Зубрилкин, когда он подходил и у него спрашивали, ты каким трудом хочешь трудиться? Он говорит, хочу исцелять людей. Брат пастор ему говорит, пока в ход садись. Да, друзья? Но я знаю, что если мы хотим, это не потому, чтобы как-то Выделить свою эмоцию среди других, да, а мы реально переживаем за людей, в нашей жизни может быть тот случай. К нам приходили сюда люди с 11-й больницы, говорили, кто-то из вас заходил, молились за нас. Бог нас исцелял. Слава Богу. Мы не помним, мы не знаем, как это было. Бог не дал нам этой славы ни на чуть-чуть. А просто они сказали, нам становилось легче после молитвы. Слава Богу, друзья, это делает Господь. Мы просто желали, мы видели человека в беде. Мы понимали, что и лечение ему в какой-то момент уже не может помочь. Если там могли чем-то денежками поучаствовать, но дальше мы не можем, то Бог может сделать больше. Слава Ему и хвала. Потому что желание боящихся его, Он видит, друзья. Он слышит. И поэтому у нас с вами сегодня открытая перспектива. Если наше сердце переживает боль людей, я смотрю на апостола Павла, это был человек, друзья. Это был человек, и он даже сам о себе говорит и причем негодный, который делал много зла и не просто людям, он делал святым людям зло. Но по обращению ко Христу его сердце было огонь, его сердце была любовь. Когда ему сам Господь сказал, что ты будешь свидетелем, да, среди начальствующих, среди правителей, он не понимал, как это будет, как может апостол, но просто Павел идти и говорить начальствующим и правителям. Но смотрите, когда Бог его повел жизненным путем, ему было трудно. Его не могли осудить, и правитель правителю передавал его из суда в суд, да? И он каждому из них свидетельствовал о имени Господнем. Слава Богу! Так что царь Гриппа даже в удивлении сказал, «Ты немного убеждаешь меня сделаться христианином». Настолько слово Павла было сильно, слава Богу, и вдохновенно Господом. Бог исполняет наши желания, если мы хотим, если наше сердце, оно не равнодушно к тем проблемам, которые сегодня постигли наш народ, друзья. Мы сможем с вами служить Господу и быть полезными. Мы верим в это. Аминь. Слава Богу нашему. Предлагаю также, друзья, имени всей церкви, кто имеет желание и чувствует, что что-то внутри беспокоит. Есть. Иисус Христос. Есть врач, который сказал: не здоровые нуж... имеют нужду в враче, но больные. Если сердце болит от греха, если там есть то, что вы чувствуете в совести неугодно, она хочет стать чистой. Иисус омывает от всякого греха своей собственной кровью нас. Слава Богу. И поэтому мы церковью поднимемся на наши ноги. А кто имеет желание Господу сказать прости, когда-то я был на этой сцене, весь слезах и говорил прости меня Господь. Вы можете сюда пройти, не смущаясь, мы помолимся вместе с вами. Кто имеет такое желание, пожалуйста, проходите сейчас, не смущайтесь. Бог прощающий грехи и милующий, это можно сделать.